Деяния апостолов, 12 глава. Будем считать отсюда. Деяния апостолов, 12. С 1 стиха по 11 стихи. 1 по 11 стихи. В то время царь Ирод поднял руки на некоторых из принадлежащих к церкви, чтобы сделать им зло. И убил Иакова, брата Иоаннова, мечом. Видя же, что это приятно иудеям, вслед за тем взял и Петра. Тогда были дни опресноков. И, задержав его, посадил в темницу, и приказал 4 четверицам воинов стеречь его, намереваясь после Пасхи вывести его к народу. Итак, Петра стерегли в темнице. Между тем церковь прилежно молилась о нем Богу. Когда же Ирод хотел вывести его в ту ночь, Петр спал между 2 воинами, скованный 2 цепями, и стражи у дверей стерегли темницу. И вот ангел Господень предстал, и свет осиял темницу. Ангел толкнул Петра в бок, пробудил его и сказал: «Встань скорее». И цепи спали с рук его. И сказал ему ангел: «Опояшься и обуйся». Он сделал так. Потом говорит ему: «Надень одежду твою и иди за мною». Петр вышел и следовал за ним, не зная, что делаемое ангелом было действительно, а думая, что видит видение. Кто из вас знает, что я в понедельник был у милиционеров? Меня призвали и вызвали на милицию. И там сказали, что начальник милиции города Киева, генерал-майор, сказал, что если мы найдем какое-нибудь нарушение против вас, чтобы в течение 24 часов вас выселить из страны. Я говорю: зачем тогда вы меня призвали? Вы же не найдете ничего. Потому что я не преступник тут. Я наоборот освобождаю людей от преступления. Аминь. Но кто из вас знает, что еще есть ироды в нашем поколении, в наше время? Если вы читали или хорошо слышали прочитанный текст, 12 глава Деяния апостолов, вы увидите, что всегда в церкви бывает ирод. Если это произошло в церкви, и мы есть церковь сегодня, обязательно восстанет ирод. Есть другая женщина, кого Бог исцеляет грудь. Но на этот раз у вас опухоль в груди, и Бог исцеляет вас во имя Иисуса. Спасибо. Аминь. Деяния апостолов, 12 глава. Мы видим здесь, Библия говорит, в то время царь Ирод поднял руки на некоторых из принадлежавших церкви, чтобы сделать им зло. Если я говорю, что всегда ироды есть, которые, это значит, что всегда будет время, когда какой-нибудь, потому что он был царем, власть имеющие будут восставать против церкви. Но кто из вас знает, что нету дыма без огня? Аминь. Нету дыма без огня. И, конечно, Ирод сам по себе не появляется. Аминь. Кто-то всегда стоит за Ирод. Аминь. Но слава Богу, что мы можем смеяться прямо ему в лицо. Библия говорит, в то время восстал, поднял руки на некоторых из принадлежащих к церкви. И 2 стих, и убил Иакова, брата Ионова, мечом. Представляете себе? Поднял руку на некоторых из принадлежащих к церкви и даже убили одного. Представляете себе? Почему они убили одного? Церковь была, и церковь занималась. Знаете, если вы прочтете 11 стих, вы увидите многое, что случилось там. Церковь занималась разными, спорными вопросами. Церковь занималась годовщиной, допустим, праздником, допустим, фестивалом каким-нибудь.
Мы заняты, занимаясь нашими разными вопросами. Когда дьявол потихонечку, когда Ирод потихонечку налагает руки, или поднимает руки на принадлежащие церкви. Знаете, есть некоторые нисколько крыши в этом мире, и церковь должна быть крышей для принадлежащей церкви. Вы слушаете меня? Это есть крыша, которую Бог сам посылает с неба, чтобы защищать своих. В Тимофею написано, что Бог знает своих. Амин. И для своих Он создал церковь. Но если церковь что-то не будет делать о таких обстоятельствах и условиях, Бог ничего не может делать. Бог ждет, пока церковь сама что-то сделает. Когда они собрали и наложили руки на некоторые верующие в церкви, церковь думали, что это пройдет. Нас же раньше захватили. И Бог, они опускали нас. Что-то случилось. А тут не опустили, убили Якова. Знаете, что случилось после того, как они убили Якова? Церковь умудрила. Вы знаете, церковь стала чуть-чуть мудрее. Откуда я знаю? Посмотрите, потому что дьявол никогда не удовлетворяется маленькой добычей. Вы слышите меня? Дьявол не удовлетворяется маленькой добычей никогда. Поэтому, когда дьявол видит, что ему удалось убить Якова, он продолжал свою работу. Поэтому 3 стих говорит нам, видя же, что это приятно иудеям, вслед затем взяли Петра. Это уже и пастора в то время, главного апостола. Взяли и Петра, тогда били дни опресников. Но видя же, слушайте, Ирод, видя же, что это приятно иудеям. Знаете ли, когда что-то плохое происходит с церковью или с праведниками, кто-то всегда радуется. Кому-то это всегда приятно. Если закроют нашу церковь, допустим, ваши родственники, ваши друзья, которые когда-то вас обвиняли в том, что вы ходите в такую церковь, они бы сказали вам, видите, мы говорили вам, не правда ли? Кто-то всегда радуется от таких вещей. Когда праведник страдает, кому-то всегда приятно. Вот, и поэтому, когда Ирод убил Иакова, знаете, иудеи возрадовались. А когда Ирод увидел, что приятно это иудеям, дьявол продолжал и наложил руки на Петра самого. И когда церковь уже видит, что это дело не шуточное, в 5 стихе они проснулись. 5 стих. Итак, Петра стерегли темницы опять, как и Якова. Между тем, церковь проснулась. И церковь прилежно молилась о нем Богу. Когда уже дошли до Петра, уже церковь говорит, что тут уже некуда ступать. Проснулись. И Библия говорит, что они молились. Не просто молились. Бог говорит. Слово Божье говорит. Они прилежно молились. Прилежно это не шуточь. Это значит, они усиленно молились. Они молились без остановки. Они молились, пока они не получили отвлечение. Now, brother и сестры, только прилежная молитва закрывает рот Иродам. Нужно связать Ирода в духовном мире через молитву. Что это значит? Всякий враг церкви, или всякие люди, которые сопротивляют церкви, нужно, чтобы мы в духовном мире сначала справились с ними. Чтобы они могли молчать в духовном физическом. Яков, 5 глава. Быстренько откройте. Яков, 5 глава, 16 стих. Яков 5, 16. Признавайтесь друг перед другом в поступках и молитесь друг за друга, чтобы исцелиться. Затем что идет? Много может усиленная молитва праведного. Давайте все мы это скажем вместе.
На много может усиленная молитва праведного. Еще раз. Хорошо. Там написано, много может молитва праведного. А? Поэтому все вы, которые молитесь еле-еле молитвы. Вы, которые молитесь еле-еле молитвы. 5-15 минут молитвы, 30 минут молитвы. Вы теперь поняли, почему ваша молитва не сильна? Но молиться тоже не только чтобы долго молиться, но она должна быть усиленная, интенсивная, горячая, сердечная. Поэтому мы молимся здесь, мы очень здесь эмоциональные такие. Мы не только говорим ша-ша-ша-ша-ша, ша-ша-ша-ша-ша, ша-ша-ша-ша-ша. И говорит ша-ша-ша-ша-ша здесь, а здесь голова вообще на кухне. Поэтому мы молимся так сильно, что наше сердце там, наш ум там, даже наше тело там вместе с этой молитвой. Многие из вас, вы даже убегаете от ношей молитвы, да помилует вас Бог. Вы слышите меня? Я говорю, многие из вас, вы даже убегаете от ношей молитвы, да помилует вас Бог. Потому что вам наоборот надо даже дополнительные ночные молитвы устраивать себе. Заметьте себе, что там Ирод наложил руки не только на Петра, который был как бы пастор тогда, или на Иакова, который был лидером. Библия говорит, на некоторых и принадлеживших церкви. Не важно кто. Дьявол всегда охотится за человека, самое главное, чтобы он принадлежит церкви. Это может быть простого члена церкви, это может быть прихожана и убили Иакова. Братья, многие из нас, если бы мы жили тогда, я знаю некоторые из вас, сидящие в этом зале, которые бы сказали, давайте посмотрим, какой грех Иаков совершил, что такое искушение пошло на него. Вы бы не молитвой занимались бы, вы бы занимались разбирательством его греха, как будто это вы Бог. Вы бы говорили, позвони Тане, позвони Лили, позвоним Наташе, давай посмотрим, что он так делал неправильно, что тоже там быть. Когда тебя возьмут, тогда будем знать, что ты сделал неправильно. Вы слышите меня? Потому что если ты рассуждаешь таким образом, дойдет до тебя дьявол. Дойдет до тебя. Я ничего не делал. Правильно. А чего ты тогда думал, что он что-то сделал неправильно? То есть церковь Иерусалимская, она не сидела и не начала заниматься тем, что эти люди берут, потому что они что-то делали неправильно или загрешили. Нет, они занимались делом. Что значит, они прилежно молились. И почему они прилежно молились? Написано. Многое может только усилить молитва правильно. Так что, если вы здесь в этом зале, вы не крещены Духом Святым, вы не говорите макошикоторобокоше. Такие незнакомые языка. И вы не молитесь хотя бы минимум по часу в день, вы еще не начали. Если вы не крещены Духом Святым, побегите, бегом ваши домашние группы следующие. Чтобы за вас помолились. Или сегодня, я после служения, скажите, чтобы кто-то возложил на вас руки. И прими решение, что меньше часа или 2 в день ты не будешь молиться. Это поможет тебе. Это не ради меня, но ради тебя. Но то, что я говорю сейчас, это относится к одной женщине тоже, которая здесь имеет кровотечение еще. Ты уже ходишь в церковь по несколько месяцев. А это кровотечение не прекращается. Это не потому, что Бог тебя не любит, потому что Бог хочет, чтобы ты стал серьезной. Молитва, есть стадия, когда молитва пастора уже не помогает. Бог хочет, чтобы ты сам молился за себя. Не слышите меня? Поэтому женщина одна есть, у кого кровотечение. Бог хочет, чтобы ты просто выросла чуть-чуть. Серьезно еще стало. Аминь. Много может только, не просто молитва. Ша-ша-ша-ша. Только усилия. Научись молиться сильно. Человек, который молится усиленно, его голос звучит по-другому. Его походки по-другому, его жесты по-другому, его уста говорят и глаголют властью. Научись молиться вот так. Есть другой человек, который опухоль в теле. Бог исцеляет вас сейчас, конечно, по благодати. Но Бог хочет, чтобы вы тоже стали и начали так молиться сильно.
Усилена я молитва праведного, много может. Now, нужно, чтобы быть усиленная молитва, чтобы много смогла делать эта молитва. Еще нужно, чтобы человек был праведный. Многие из вас, вы дерете с мужем и с женой одновременно. С детьми и с родителями одновременно. Вы не живете христианскую жизнь. Но поймите, что только правильно чья молитва работает. Живи правильно, брат. Живи по слову. Живи богобоязненную жизнь. Тогда твоя молитва будет эффективна. Амин. Много может усиленная молитва праведного. И, братья, Библия говорит, что церковь молилась прилежно. И что случилось, как вы думаете? Братья, ответ последовал с неба. Эта молитва была настолько сильная. Вау. Настолько сильная, что она сдвинула воинство небесное. Now, это было настолько сильное, что ангел Господень пролез через дверь, вошел в тюрьму, и эта молитва была настолько сильная, что эта молитва сделала Петра, нематериальной. Потому что он тоже, дверь была закрыта, и он тоже вошел, как ангел, из города. Это все пропали. О, Год. Дух Божий, молитва сильная может тебя сделать невидимым для врага. Оружие, которое работает против других, они применят его против тебя, не будет действительным. Потому что ты молишься усиленно. Что церковь, почему это все случилось? Бог освободил его, и только когда он пришел домой, он очнулся. И говорит, действительно, это же не сон. А он подумал, что это сон было. Он думал, что это он видел какой-то видел. Только когда он добирался до дома, он понял, что это же серьезно. Серьезно, это же факт. Что эти люди имели? Они имели власть с Богом через молитву. Братья, стоп. Что эти люди имели? Что они смогли двигать небо? Я вам скажу, это не потому, что они жили тогда. Бог говорит, что любой праведный много может его молитва, если она будет усилена. То, что они могли тогда, мы сможем сейчас. Теперь слушайте меня. Церковь-то имела власть Богом в духовном мире. Сегодня, братья, с тех пор, как мы начали нашу церковь, я сказал, что мы должны иметь большую и сильную церковь. Только на этой неделе я понял, что это обозначает. Серьезно, я молился об этом 3 года, но только на этой неделе я понял, что это обозначает. Потому что если ты имеешь сильную церковь, тебя никто не может играть футболом. Или тебя никто не может делать, что они хотят. Маргарет Айдауса сказала, если вы имеете большая церковь, если большая, многочисленная, то у вас будет что? У вас будет честь и уважение. Братья, если ты ходишь в церковь, где большая численность, люди будут тебя уважать. У тебя будет честь и уважение. Кто думает, что в обществе ему нужна честь и уважение? Поднимите свои руки. Кому нужна честь и уважение? В обществе, чтобы вас уважали. Мне это нужно. Правда? Каждому из вас нужно, а это приходит, когда церковь большая. Все будут считаться с тобой, с вами. Они скажут, потому что вы везде. Слушайте. Когда вас много, вы в прокуратуре, вы в милиции, вы в таможне, вы в правительстве, вы в президентской команде, вы в мэрии, вы в городской администрации, вы на улице убираете, вы везде. На церковь большая. И поэтому, когда что-то с собой происходит, как член этой церкви, люди начинают спрашивать, ты говоришь, я с той церкви. Хорошо. Иди.
Когда вас много, 6 уважений. Даже для православных это работает, понимаете? Их много. Поэтому ты просто скажешь, я православный. А ты скажешь, я из слова веры. Что такое слово веры? Секта? Нет, я из слова веры. Церковь? Мы не знаем такого. Но даже потому что православный это масса, большинство. Я христианин православный. О, конечно. Не все православные. Слышите? Но, братья, я хочу представить перед нашей церковью целью, просто это не то, что Бог мне сказал. Это просто то, что на этой неделе у меня появилось. Чтобы бросать вам вызов, чтобы в следующей годовщине, чтобы наша церковь мы достигли не меньше 7-8 тысяч человек. Вы слушаете меня? 7-8 тысяч человек. Следующая годовщина. Вы меня не слышали, братья. Для этого все мы должны трудиться руками и ногами. Сейчас нас только 3 тысячи, значит надо за год приобрести 5 тысяч. Или 4, по крайней мере, тысячи. Братья, делай, что тебе угодно, чтобы привести хотя бы каждый человек в течение этого года привести хотя бы 3 человека, которые будут постоянно в церкви. Слушайте меня? Каждый из вас, слушайте меня сюда, внимательно. Если вы ходите в эту церковь, прими решение, что я приведу в этом году до декабря этого 97 года, вот сам лично, кого я знаю по именно, по крайней мере 3 души в Богу, чтобы остались с Богом. Вы слышите меня? То, что Още делает такое, подними свои руки. Конкретно, то Още это делает, подними свои руки. Чтобы 3 человека, чтобы 3 людей, как минимум, дай Богу, подними, дай Богу видеть свою руку. Не так, подними руки. Вот так, нормально. Говорю, Господь, помоги мне. Господь, помоги мне. Привести и утверждать Бога 3 человека. Как минимум, до конца этого года. Почему это важно? Потому что количество, даст вам что? 6 уважения. Напиши себе в Библии это. Поэтому ты должен делать все, чтобы твоя церковь была массовая. Next day, если тебя милиция арестовала, говоришь, что я член церкви слова веры, есть у нас там полковник в Израиле. Ты говоришь, у меня проблема с таможней, у нас братья там. Вы слышите меня? Это стратегические задачи и видение этого года. Я сказал, дьявол, то, что ты тронул меня, ты глубоко ошибся. Глубоко ошибся. Послушайте, чтобы иметь массовость, не только что сказали вчера, что хотят снять наши передачи с телевидения. Знаете почему? Потому что мы платили раньше $1500 каждый месяц. Сказали, что 2 раза увеличивали цены. Но на этот раз лучший канал. То есть, тот же самый, на 7-й канал 2 раза увеличили, значит будет $3000 в месяц. А на Тет-а-Тет или Киев, там тоже $3000 в месяц спрашивают. Но они говорят, либо вы платите, или мы уберем вас. Мы не можем платить, потому что мы до $6000 платим за здание. А еще милиция меня спрашивает, вы, откуда у вас деньги, вы составляете людей продавать дома и квартиры, шушки какие-то. Что придумали, представляете? Конечно, кто-то написал так. Письмо такое, что наша церковь составляет людей продавать дома, квартиры, машины, чтобы принести все в церковь. Это 2-я белая брат. Как это можно обвинять белую, когда я такой темный, так вообще. Но не важно. Это такое дело. Но все равно, я молюсь сегодня, говорю, видите, милиция обвиняет в том, что я составляю людей привести деньги в церковь. А сейчас хотят нас убирать. Телевидение. Как мне сказать людям, чтобы они еще принесли
Дьявол говорит, мне Бог говорит, вот, потому что дьявол хочет вас убрать, чтобы ты не объявили это. Я говорю, именно тогда я еще больше объявлю. Вы послушайте, пускай меня опять вызовут, опять мы опять ответим. Не для меня. Я не заставляю никого привести деньги в церковь. Но если вы, Бог ложит вам на сердце, профинансировать наши телевизионные передачи дальше, тет-а-тет, и вы имеете какой-то, это должно быть стабильно только, каждый месяц. Ты говоришь, что я могу доплачивать это $1500, которые, потому что церковь уже сама платит $1500. Только $1500 мы уже не можем. Мы уже, остальные аренды, все пожертвования уже идут на аренды. Представляете, очень много. Если ты хочешь сказать, что я имею сколько количества. Допустим, в прошлом году какой-то брат подошел ко мне, молодой бизнесмен, и говорит, пастор, я буду давать $800 на телевизионную программу. $800 каждый месяц. Сам. Я говорю, молодец. Это нам очень помогло. Поэтому, если у тебя есть время, и ты знаешь, что у тебя есть способность, или сколько-то внести, чтобы нас не убрали оттуда, то подойди ко мне после служения обязательно в порядке. Слушайте меня. Или вы заинтересованы, чтобы нас не было там. Нас очень важно, чтобы мы там были. Обязательно. Если мы хотим иметь это количество, которое даст честь и уважение, мы должны даже до первого канала дойти. Вы слушаете меня? Но за все решает деньги. Библия говорит. Серебро решает все. Поэтому еще одна причина, почему мы должны работать с вами. Вторая, что дает церковь без гарантия, это количество даст тебе что? Честь, уважение. И напишите дальше. Качество даст церковь безопасность и защита. Напишите. Качество даст мне и церковь безопасность и защита. Каким образом? Если, допустим, у тебя мэр города, член церкви, может быть, у тебя маленькая церковь, но качество, у тебя один человек качественный член. Здорово, такой крутой какой-то. Допустим, мэра города или глава милиции, или миллионер какой-то. Слушайте, или президент. Твои вопросы решены все. Автоматически. Качество. Поэтому, братья и сестры, слушайте меня сюда. Поэтому мы начинаем это служение. Когда мы будем евангелизировать и работать с теми людьми, кого Бог поставил высоко. Мы призваны не только спасать простых людей. Мы призваны спасать и простых, и больших, и непростых. И государственных деятелей, и бизнесменов, и мафиозников, все мы должны спасти. Евангелие – это сила Божья к спасению. Аллилуйя. Поэтому вторая задача в этом году, слушайте внимательно и пишите себе это. Если ты уборщица, ты можешь спасти своего начальника, если ты будешь молиться. Кого ты знаешь, напиши себе список. Возьмите свою Библию или списки. Напишите себе, кого качественного этого члена или кандидатуру на покаяние, ты знаешь, напиши его. Либо он мафиозник, либо он бизнесмен, либо он государственный деятель, либо он директор, либо он поставлен где-то. Напиши себе список. И говорю, я буду молиться за этих людей, пока я не приду в церковь. Напиши себе список, сейчас быстренько. Список таких людей, кого ты знаешь. Потому что, представляете себе, в понедельник меня угрожают, что меня хотят вывести из страны. Мы даже еще не успели собрать церковь. Но я вам скажу, что произошло. Из-за этой проблемы Бог дал нам такой простор. Мы вышли на этого глава милиции, генерал милиции города Киева. Выходим на президента, на мэра сейчас и на парламента сразу. Из-за этой проблемы сегодня утром мне звонили замгубернатора Донецкой области. А Донецкая область имеет больше кандидатов, больше народных избранников, депутатов в парламенте, чем все
чем 2 раза Киевской области пошли. Их там много, а зам-губернатор, он бывший пастор, он мой друг. Я вам расскажу его свидетельство, как он стал таким человеком, как он стал заместителем губернатором. Когда он был, когда мэр был города мэром, только губернатор сейчас, когда он был мэром его города, он был только верующим, тогда он даже еще не стал пастором. Он ходил туда, к нему, только чтобы читать Библию и свидетельствовать. И тот не покаялся, правда. Но настолько тот уже услышал много от него, что тогда, как этот пастор поехал учиться в библейской школе, тот стал губернатором, с мэра он стал губернатором. И он сказал, мне не дает покой. И что только я не могу найти более честного человека, чем ты. Поэтому оставь твою церковь, приди сюда, стать губернатором. И тот действительно оставил церковь. Бог ему подсказал, что да, пускай он передаст церковь кого-то из братьев, он передаст церковь, и он стал губернатором. Это простой, библейскую школу закончил. Только потому, что он ходил свое время на сеял. И то, что он посеял, возрос и дало ему плюс сейчас. И он мне сказал, что тебе надо? Письмо от правительства или отдательство от правительства? Какой из них? Скажи. Он говорит, я позвоню, если надо, мы позвоним в Киев сейчас прямо, у них много депутатов здесь, правительства, они напишут письмо в защиту. Я даже не звонил, я даже не знал, как они узнали об этом. В течение понедельника и четверг. Я не знаю, как они слышали. У нас здесь, они меня обвиняют, что я езжу на BMW машину. Действительно, я езжу. Они сказали, видите, это доказательство, что он заставляет людей продавать свои имения, и чтобы купить себе большую машину. Оказывается, что мне подарили машину. А человек, который подарил машину, он здесь сейчас в зале, я только хотел звонить ему, чтобы он подтвердил это дело. А он говорит, я сейчас приеду. Он такой активный, брат. И сразу он бросил все его дела и приехал. Знаете, с кем он приехал? Он приехал с полковником милиции. Когда ты имеешь качество, это дает тебе защиту. Он был тот же самый человек, потому что они видят, что это не простой. Они говорят, у вас там, люди, что у вас там творилось? Мы были у вас в воскресенье. Негде сесть, негде стоять. Что у вас там стояло? Почему люди так рвутся туда? Наверное, что-то у вас там ненормально. Что-то там. А тут говорим, посмотрите на меня, у него хороший костюм, и хороший газ. Посмотрите на меня, неужели я ненормальный? Аллилуйя! Они говорят, ничего страшного, все будет. И он был у них сегодня. Он мне сказал, что там они написали, мы отказываемся от уголовного дела. Амин. Вы знаете, я им сказал, самое проще для меня, это если бы я был преступником на самом деле, самое проще для меня, я иностранец, я возьму свой паспорт и я уеду себе. Вы приедете ко мне через год, я создам церковь через год, не 1000, не 2000, минимум 3000, не через 3 года, но только через год. У себя. Мне выгодно там у себя на родине работать. Ну, потому что я должен слушаться Богу. Поэтому я здесь. И если я преступник, я бы убежал. Но я говорю, проверяйте. Люди ходят сюда разные. Профессора ходят, академики ходят, учителя, юристы. Все сюда ходят. Неужели потому что я такой хороший? Нет. Я сам себе не пошел послушать. Я бы не пошел самого себе послушать. Такой какой-то хромящий язык. Еще и темная кожа. Представляешь? Но это доказательство, что это не он, а Бог. Слышите вы? Это не я тут не при чем.
Я всего лишь сосуда, я всего лишь облик через кого Бога. Но когда Бог живет в человеке, и на басу, пускай он будет желтый, черный, красный, неважно. Когда Бог живет в нем, люди будут видеть сияние славы Божьей. Свет пропадает, акцент пропадает, язык пропадает, только Бог остается. Аминь. И Бог мне сказал позавчера, что не прекратите это дело все, пока вы не достанете, пока вы не сделаете все для чего это проблема проявилась. Пока вы не дослушите ко всем, пока вы не перевернете все, не прекращайте. Поэтому один брат подошел ко мне сегодня, он говорит, у меня журналисты в МВД, можно, чтобы они пришли осветить это событие. Я говорю, что он говорит, все уже куда делать. Я говорю, нет, приведи их. Потому что Бог допустил эту ситуацию, чтобы мы могли идти на места. Чтобы о нас могли все слышать. Что здесь есть церковь живого Бога здесь на этом месте. Но почему я это говорю? Допустим, почему я это говорю? Вы должны потрудиться над этим. Допустим, наши церкви мэр ходит. Или миллиардер какой-то ходит. Или генерал какой-то ходит. Никто бы нас не трогал вообще. Почему я это говорю, братья, вам? Потому что, Бог не даст в обиду. Но как мы, если мы с вами построим такую церковь, где будет качество? Это качество людей, больших людей в церкви, и где будет количество. Я знаю, что вы знаете таких людей. Что Бог не пошлет ангела им свидетельствовать. Он пошлет только людей, тебя и меня. Рискнуй это. Говори им, люби их. Знаете, если они будут какое-то время издеваться над вами, ты знаешь, что это ради Евангелия. Но если он будет издеваться над тобой сначала, а потом придет к Богу, все, слава Богу. То я такой, я уже умер, не я живу, но Христос живет через меня. Тебе надо это понять. Пускай над тобой издеваются, но приведи его. Так потом он тебя будет благодарить, не издеваться. Я был в Беларуси, в Минске. Знаете, там Нашан, один из главных, кто разработал, программа космоса бывшего Советского Союза, физик, академик. В академии наук работал. Он ученый такой, колоссальный. Он пришел к Богу, вы знаете, через кого? Через уборщицу, вообще, которая тупая. Полностью. Уборщица и академия, при сравнении. Потому что она постоянно молилась и говорила. Как она могла? Но Дух Святой поработал потом. Ты не уборщица. Может быть, даже ты уборщица. Но все равно Бог тебя будет использовать. Это человек, который мыла там туалет каждый день. Бог использует его, чтобы его принести. Проблема наша в том, что у нас не хватает вдохновения. Тебе должны хватить вдохновения. Вы знаете, по какой простой причине? Смотрите на меня. По причине того, что я иностранец от тебя, как пастор. И меня, скажем, могут в любое время вести. А вы хотите, чтобы меня выслали? Кто не хочет? Я вижу ваши руки. Тогда сработай, чтобы было качество в нашей церкви. Качество, это значит найди какого-то ключевых фигуров. Пускай станешь членом церкви. Сделай все, чтобы было количество. Это значит, сделай все, чтобы у нас была массовость. Допустим, уже эти милиции, они давили на всех. На вира. Ко мне приходят в офис милиции. Вы знаете, целый день, по день, милиции были у нас в офисе. Налоговые инспекции. Они изъявили все наши документы, прописки, все документы. Налоговые инспекции. Они хотели где-то нас найти, поймать. Во вторник, в среду, мне звонят, Савира, мне звонят, но со всех районов Авира меня ищут.
Kam ne prihadili домой, меня нету, моя жена, если пришли к ней домой, ваш муж должен быть, вы должны быть миром. А потом кто-то мне подсказал, что в своей церкви есть очень хороший друг начальника Авира. Скажи ему, пускай он позвонит начальнику. Тот позвонил начальнику. Из-за меня во вторник с утра Авир не работал. Они, представляете? Они созвали своих людей, чтобы знать, как забыли раз, потому что там генерал какой-то звонил. И тут друг, старый друг звонит, и другие друзья, которые знакомы там звонили. И сегодня они должны были решить мой вопрос. Я пришел туда. Действительно, если по документам смотреть, ничего я не делал, нету преступления. Но, потому что их напугало оттуда, они уже все, лишь бы нас не выгнали, поэтому давайте кого угодно выберем. Но я пришел туда, уже все было налажено до того, как я пришел. Иисус уже пошел туда раньше. Но я видел их хорошо, как хорошего друга, а я улыбаюсь. Но это не было бы так. Вы слушаете меня? Это не было бы так, если бы этих людей нет в церкви. Вы слушаете меня? Если бы нету, брата, который подарил БМВ, они бы сказали, они мне на глаза говорят, что нет, откуда ты купил эту машину, вы украли машину, вы деньги, вы составляете. Ну послушайте меня, Они говорят, нет, что слышат. Я говорю, посмотрите эту фирму, посмотрите эту. Они говорят, что нет, эта фирма, вы так говорили, нет. Но когда человек сам приехал, и говорит, посмотри, причем он не один, еще с кем-то из их начальников. Но ты тоже кого-то знаешь где-то, правда? Алло? Конечно. То есть, и, братья, это не только в отношении меня, слушайте меня или нет. Это не только в отношении меня как личность. Но, может быть, в следующий раз тебе какой-то министр поймет, или какой-то депутат, или какой-то что-то наговорит на тебе. Но если ты член церкви, которая большая, церковь надо просто... Представляете себе, сколько людей избавили от милиции, потому что они принадлежат этой церкви. Очень много. Через суд, они, все жили такую грязную жизнь в миру. Они, может быть, курили раньше, или кололись, или пили. Били дела на некоторых членов церкви. Но когда мы приходим, эти люди уже покаялись. Они другие сейчас, они живут нормальной жизнью, ходят на домашние группы. Мы свидетельствуем за них. Они говорят, это церковь? Да. Когда они меня видят, что я по телевизору, они говорят, хорошо. Очень много людей мы уже освободили таким образом. Аминь. Это что значит быть членом такой церкви? Но мы еще недостаточно сильные. Вы слышите меня? Мы еще недостаточно массовые. Мы еще недостаточно стратегически количественно. Поэтому в этом году дьявол побудил нас к этому. И мы это добьемся во имя Иисуса. Если тебе надо молиться за кого-то, чтобы спастись, найди время, возьми отпуск. Закрой себя в комнате 2-3 дня. Только молись за этого человека или за этих людей. Стратегически важно. Бог знает, что Он должен спасти. Он тебя приведет его. Или найди друзей. 3-4 человека. Возьмите пост на 3, 4, 5, 6, 7 дней. Постите за этих людей. Пока он не покается, вы увидите, что Бог делает. Я бросаю вам всем весом делать это во имя Иисуса. Не слушайте меня? Нам надо быть такая церковь, которая будет иметь власть с Богом и с людьми. Не слушайте меня? Нам надо быть церковью, которая будет иметь власть у Бога и у людьми. И у людей. Тогда мы можем распространять спокойно Слово Божие и Царство Божие здесь на земле. Вы слушаете меня? Одна из помощь, которую мы получили в воскресенье, сказали, что один из заместителей примера какого-то МВД или где-то бил у нас всех.
Представляете, что он будет членом церкви, будет защита, правда? Поэтому ты знаешь, многие таких людей, верь Богу, молись за них, призывай покаяние и спасение на них. Плюс молитва. Слушайте меня. Молитва – это власть и авторитет у Бога. Но есть что мы с тобой должны делать, чтобы иметь власть и авторитет перед людьми. Представляете себе, какое оскорбление из-за какие-то 5 письма. Милиции мне сказали 12 письма. Потом где-то сказали 20 письма. В Авере сказали 5 письма писали. Кто-то организовал 5 человек и писали письма на церковь. Но представляете, из-за церкви, из-за 5 человек, они хотели закрыть церковь, где 30 тысяч человек уже покаялись. Вы слышите меня? 30 тысяч уже в нашей церкви покаялись. За 3 года. Из-за 5 человек. А если мы все напишем письмо туда, они вообще все из города, из кабинета надо вылазить. Но потому что о нас не знают. Вы слышите меня? О нас не знают. Может, какие-то простые люди знают, что мы по телевизору выступаем. Но эти люди, которые имеют власть, имеющие, не знают, что мы делаем, какую пользу мы приносим в общество. Поэтому я поощряю вам, напишите президенту хорошее письмо, что за церковь здесь, какая благая вещь мы делаем. Напишите всем, кому вы знаете, чтобы люди знали, что Бог здесь жив и здоров, Он не умер. Христианство это не просто какая-то религия, как таково. Христианство должно иметь силу, чтобы подтверждать себя, что Бог жив и здоров. Но если церковь будет спать и будет бездельным, они уберут Иакова. Но это все было написано, братья, чтобы мы с вами не совершили ошибку, которую они совершили. Допустим, однажды мой водитель мне сказал, здесь на второе служение съехала сюда какая-то шикарная машина, Mercedes 600. И государственный номер. Не просто государственный, а Верховного Совета и парламент. То есть номер, специальный номер. И с этой машины он не видит ту вышел, но он видит, как машина уехала. Но потом, когда служение закончилось, тут машина приехала. И 2 женщины вышли из церкви и вошли туда, и они ушли, уехали. Я говорю, расскажи мне, как они выглядят. Потому что когда я был на сцене, я молился за новообращенных, я видел 2 женщин. И он написал тех женщин, которые И когда я молился за них, Бог мне говорит, обрати на них внимание. И Бог мне дал им, они пришли, вы знаете, что за исцеление, они слышали, наверное, что Бог исцеляет людей здесь. Это люди, которые Божья больших людей во власти. Но они пришли за исцеление, и Бог мне дал слово знания одному из них. Одной из них, я говорю, у вас желудочная болезнь. Операция предстоит, потом вы пришли. Но вы слышали меня? Но никто из группы утверждения не обращал внимания на них. Слушайте меня сюда. Никто не обратил внимания. Только давали здесь эти, это самое. И они, конечно, не ждали после снайда. Они просто ушли. Такие люди, надо специальная группа людей, чтобы уметь разговаривать с ними, помочь им, приглашать их, обнимать телефонами и так далее. Если они будут утвержденными членами, не только получить исцеление, а потом удраться, а быть утвержденными членами церкви, это будет качество, которое даст тебе защиту и безопасность. Не слушайте меня. Выходя со служения, покайся, брат. Я шучу, я туда. Спасибо. Дорогая, дорогой. Иди к Иисусу. То есть нам надо найти стратегию. Вы слушайте меня. Аминь. Нужно построить сильную, могущественную церковь, которая будет работать до пришествия Иисуса Христа. Скажи, подними твою обои, скажи, Господь,